Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Нам Христа Богом, спасися душам нашим во времена осуждения. Да подаст нам грехов оставлением, болезней исцелением, скорби и напасти утешением, от насильства вражи освобождением, и душ наших спасением. Господи, наши ангели, храните милостия, святые праведные отче, Вячеславе, услыши нашу молитву, будем нашим небесным целителем, ходатаем, покровителем, влияем своим молитву, своим немощным делам, под покров защищение, покрой нас крылатыми ангельскими, от духов нечистых, освободи нас от их насильства и одержания, изгони из нас ту нечисть и скверну, прожени и поболи нас одним твоим благодатным, очисти нас от черноты и грязи бесовской, от немощи темных и скрады греховника, освети нас чистотой твоей небесной, убери и просвети нас светом твоим ангельским, исцели нас, целитель наш добрый, охраняй нас, хранитель наш верный, буди с нами всегда и здесь, сохрани нас на утро и полудня, на вечер и на сон грядущий, во всякое время, на всяком месте, защити нас на всех путях жизни нашей, не оставь нас по смерти нашей, помози нам пройти мытарство, проведи нас по ним и будь там рядом с нами, огради нас на них от силы вражей, покрой нас от всех сетей бесовских, от стрел лукавого и скверны колдовской. Спаси и сохрани нас от печати антихристовой, и приведи нас молитвами твоими ко пристанищу вечного спасения во Христе. Расцвел цветок кактуса декабриста на 22 марта 2019 года, к дню рождения отрока Вячеслава. Обычно он в декабре цветет, а тут решил еще и в марте, дню рождения отрока, расцвести. Крупный цветок. И герань тоже зацветает. Вон бутон уже появился. Умершаю синичку ожививым. Радуйся, праведный отрочи Вячеславе, дивный помощничий во времена последняя. Дивный пророчий, целебничий Божий отрочи Вячеславе, моли Бога о нас. Предивный пророчий целебничий, отрочи, отрочи Вячеславе, моли Бога о нас. Каемся, святые ангели земли русские, отрочи Вячеславе, ищем болезни и труды твои ям, ими же трудился еси. Во благовестии Христове.
заступница, мать и святая, я пред тобою с мольбой, пленную грешницу мраком одетую, ты благодатью покрой. Если постигнут меня испытания, скорби, утраты, враги, в трудный час жизни, минуту страдания, ты мне, молю, помоги. Радость духовную, жажду спасения в сердце мое положи. Царство небесное, мир утешения, путь мне прямой укажи. Грусть ли обымет меня необъятная, в жизни столкнусь я с борьбой. Прямо иду я к тебе благодатная, с немощной грешной мольбой. Ведаешь все ты, спасение споручница, немощи нашей, злобу врагов, грешников пленной, святая заступница, ты их надежда, мать и покров. Мира заступница, мать и всепетая, я пред тобою с мольбой, пленную грешницу мрака